Він такий... Він, він, nei, він, він enfin, ні, він такий завжди. О, ще. Я цього пізнаю. Ой, який дядько. Я на ці відсіди не можу. Ну тобто ми тепер знаємо, чим ви займаєтеся. Сер. Скільки ви тепер часу проводите за кордоном? а Скільки в Україні? А, Як в тому анекдоті, ви видкуди? Живу я там <реш> і працюю. Ну просто з була... радістю приїжджаю на Україну. Зараз був такий про але скільки, скільки це часу? Це тиждень, місяць, на рік. У Києві, в да. Україні загалі? Да. Ну це останнього часу був 7 вересня. Запросила Львівська національна опера співа Кармен. Так, на треба починати. Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересені. Програма програма має назву теж Вересень. Ми сьогодні про опери будемо говорити. Я так думаю, що це така екзотика для України, тому що в Україні говорять про політику. А якщо вже про мистецтво, якщо це назвати мистецтвом, то про е, як це називає естраду. Ну тут у мене є іронія, як ви побачили. А зараз у мене іронії не буде. буде, але не така велика, як коли я говорю про естраду. Костянтин, рітель Кобелянський оперний співак з Німеччини. Насправді з України, але ну, з Німеччини. Корінчик, так, да, корінчик, да, ну, Куплянські. Ми тут в курсі, ми тут в курсі. А скажіть мені, будь ласка, в принципі, зрозуміло, що в Європі більше ходять люди, більше, ніж в Україні, ходять в театри. Але є якийсь спосіб е, сказати українцям, що опера це не, не так погано, і що це не гірше, ніж Кіркоров. Вот я бы так сказал. Это даже не обсуждается. Мягко видите, что будем говорить чтобы не планировать мову, потому что... Да, российский, руки... будь ласка, будь ласка. Я перепрошу, тому... до речи, толерантность, вот если мы про культуру, я был в Львове, 7 вересня спевал Кармен за запрошенный да, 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 театр. Я чув все мовы на площади, на улицах, все разговаривали, я захожу в магазин, говорю, здравствуйте, мне тут же, здравствуйте. Говорю, Окей. Подобуду". ласка украинскому. И, кир... кстати, по поводу полных театров в Киеве все театры заполняются стопроцентно. И вот то, что сейчас происходит на Украине, говорит: ой, закрыли. Ну вот не надо мусору ездить. Я сейчас не говорю, никаких фамилий не называю. Но у нас сейчас появились такие креативные люди, такие креативные проекты. Вот сейчас я приехал, был чудный проект в украинском доме, бывший музей Ленина. Может кто-то не помнит или старшее поколение помнит. Там, Нет, мы да, да, знаем, да, что да. Владимирская горка названа в честь Владимира Ульянова. Нет, там Владимир Ленин. Правильно, правильно. И там был потрясающий проект посвященные э, привлечению внимания к потрясающей киностудии Давженко, где мне повезло, я там делал за двумя зайцами, у меня рядом были партнеры, ну, на меня Олега, Борисова не налез костюм, вот Нет, это люди думаю, сохранили, да, там потрясающие костюмы, это очень талантливые люди, и была конечно великая наша Лариса Валентина Кадочек, «Те тени забытых предков. Сейчас проходит, кстати, ее выставка в Украинском доме. Придите. Это ее 13 незабываемых коллажей. Параджанову, Грейсию. Это великие наши режиссеры. Вот же. Повытаемся Не цикаво про то Ваше інтерв'ю якесь, mm -hmm. і там написано таке, що Гулак Артемовський, Лисенко, Леонтович це відомо в Києві, це відомо у Львові. Так. І це невідомо в Берліні, це невідомо на в Ранду Пера, в на Естенді. Жаль, на жаль, що зробити? Ну, от ми зараз, коли дивимося на оперу, ми розуміємо, що в українська, ну, співучість, безперечно, в українців існує. Так. Існують композитори, існують опери. Але про них никто не знает. Как як, як, як сказать, что эти мити не хуже, ніж інші европейских мити, польские, немецкие и так далее Я так далее. Понял вопрос. Хорошо их исполнять дома. Пусть приезжают сюда. Я это заметил опять же в Львове. В Львовском оперном театре приезжают из Венгрии. Зрители были вот из Венгрии, из, ну, из Польши, Польши всегда, постоянно. Да. Но это приезжают простые люди. Это не это люди приезжают на спектакль. Это ли не внимание? Это же а какое внимание? Я был два года назад э во Львове пел тоже Кармен. Еще в старой постановке И вдруг случайно мы зашли Неизвестный, ну я знала композиторы Мейтуси Мейтусе Гениальная опера Украденное счастье Мурашки Стригун поставил Там начинается небо, это такая картинка Все в украинские костюмы Взятых из разных сел Как вот в ансамбле Авдеевского У нее же весь хор стоит Так как Параджанову аутентику собирал Это же ничего, никого по пьемаше, Это все в селах покупалось В мешках, под картошки Настоящая серебряная утварь Вот это все было вот, поэтому мне кажется, что когда люди начнут ездить в Украину, это все равно происходит. Вот я знаю, все иностранцы, которые приезжают в Киев, они идут в оперный театр. Да, это интернациональное да, искусство, да, это да, музыка, я, это голоса, я, правда сейчас, же, сейчас симфонические. Кожу. И там украинцы не так богаты. Там там не, богаты. не так богаты, Так, зеленцы. так, так. Мы это расти, да. И вот это самое классное. Поэтому нужно больше украинских опер ставить в оперном театре. Вы знаете, был период 50-60-е годы, когда все театры Украины исполнялись э, музыкальные спектакли в оперете. Кстати, сейчас, слава богу, это изменили, да, новое да. руководство, сейчас все спектакли в театре «Период» идут по, на украинском языке. Здорово! Почему нет? Почему нет? Это же первое. вторая, на мой взгляд, ребят, ну вот сам проверял неоднократно, после сольника где-нибудь, я обязательно пою капельную украинскую песню. И не обязательно даже народную, вот, например, «Ридна и моя» Малышка да, да, Луценко, да. гениальная песня, без аккомпанемента, без всякого трендио. Просто люди не понимают слово, но язык музыки всем понятен. Подходит: а что это? А это, это русская? Я говорю, нет, это украинская. Ну, не все так, потому что слышат славянский э -э -э, ну, да, текст. Да, да. Да. Но вот. И, а какая у вас музыка? Вот это популяризация. И здесь надо ставить у нас гениальные композиторы: Мейтус, Лысенко, Гула Картиновский. Это максимально ставится. Но мне бы хотелось еще больше. Угу. Мне бы хотелось еще больше. И все-таки э, хорошо, в опере идут в оригинале. В оперном театре у нас есть переводы. Э, мне каз... на, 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 вот во Львове есть, в Киеве не знаю. Когда идет есть, перевод есть. на английский, если опера идет по-русски, не вопрос, царская невеста должна идти по-русски. Конечно, не, царская это, невеста это, должна... это норма. Это аутентика, это норма, да. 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 Это норма, браво. Но если у нас, например, идет разговорный спектакль театра театре опереты, где куча диалогов, угу. они должны идти. Все-таки это украинские, мы на Украине. И вот в театре, в блистательном театре оперета, где изумительные солисты, там сейчас новое руководство сделало такой театр, уже просто бомба. Много молодых, много потрясающих балет. А! Это говорил когда-то э, э, этот э, Смолич Дмитрий Николаевич. Он говорил, два жанра не переносят бедности опера и оперета. Угу. Не просто блестки-перышки, а роскошь в подготовке. Все 20 девочек, и у всех вовремя ножка поднимается. Она упала, попа, переела, ну такие ну, вот да, вещи. Да, да. Это даже на Западе происходит, но это да, есть да. и здесь. Я вот приезжаю, я всегда ложу в театре. А, на, на Западе. Будем говорить про Запад. Есть угу. а, а, сенс, в целом, насколько украинская школа оперная, а Потрібна в Україні, адже величезна кількість людей, яка закінчує mm -hmm. ці українські школи: Одеську, Львівську, mm -hmm. Київську, Харківську, свого часу Донецьку, так вони в голові прагнули поїхати за кордон. У них не було такого, що о, я тут вивчився і тут буду співати. Я тут вивчився. И подумки думаю, Понял. я поеду, да, бодай в да, да. Варшаву, бодай куда-и там в Будапешт, будай куда там в Прагу. Понял ваш вопрос, сразу отвечаю. Это не от того, что предатели родины, а это от реализации. Раньше, вот, например, я за контрактную систему, она во всем мире. Ну, более старшее поколение, они по 50 лет в театре, пусть они доработают. Но молодежь, артист должен ездить. Сегодня ты в Америке, завтра ты в Мексике. Ты так воспитываешься, ты обогащаешься. Ты становишься конкурентоспособным, потому что э, миллион ну да, конкуренции. Да, да, да. А тут ты сил, одел колодку. Народная артистка, каракалпакский СССР, жопа такая, голос не звучит. Жабо до детородного органа, ну кому это, кто-то будет смотреть, виолету, травяту, это же э, травят, травята пацук, называется это как мы, она же умирает от чехотки, а не от ожирения. Ну это такой классический пример, да? Поэтому море молодых, внимание должно быть, и никто бы не уезжал, я мечтаю находиться здесь. Позвали бы, приехал и спел. Но вот ну, ну, не да, много, 18 тысяч гривен на месяц – это немного. Зарплаты такие в да, театре, да? да? да. Это, хор... это круто. Это, сказать... это академичные, да, такие, да. такие, такие, такие. Ну, такие, я да. помню, когда еще до кризиса зарплаты в оперном театре, в национальной опере во всех национальных были очень приличные. Дело не в деньгах, а дело востребованности. Дело, в св... знаете, джентльмены есть, местов нет. Угу. Когда был период, когда молодежь, ну что это? там 70 солистов, и человек поет два спектакля в месяц. Да. Так он лучше поедет какой-то с хорошими данными. Я помню, я начинал в очень маленьком немецком театре. У меня было по 15 спектаклей в месяц. Я просто ночевал в театре. Ну, конечно, надо было не стереть голос, надо было иметь школу. Но я учился на ходу. Но я в довольно молодом возрасте, в небольшом театре спел миллион, ну не миллион, а много главных партий. Это выдержка, это режим, это а потом? окей, маленький театр. А как ты произошел в потим? Ну, далее? это происходит очень просто импрессарио приезды, ну, Упс. Это, это случай, это конкурс, я получил премию Европарламента. И вот так как-то оно все пошло. Это не как-то... Сейчас, кстати, на... и всегда было в Германии, там больше 150 театров оперных. Но это городские театры. Я не беру там штат опера. Mm -hmm. Берлин, Мюнхен, Штутгарт. А вот каждый городской театр... Который содержит община городская, да, вот налогоплательщик, который платит. Там есть оперная трупа, музыкальная, где и мюзиклы идут, и опереты, драматическая трупа и балетная трупа. То есть театр, он там может быть у них две, две площадки, одна площадка. И, во-первых, какое обогащение! Все друг друга видят. Да, и да, когда да, ты да. приходишь на балетный спектакль и видишь, как люди двигаются, там же никто не может себе позволить. Там могут уволить за несоответствие фактуры даже внешней. Если мне режиссер скажет спеть арию лежа сегодня, но еще как-то какие-то годы тому назад это было невозможно представить, то я буду это делать, и не потому что, ой, боюсь уволят, а потому что это дико интересно, спеть классно и выполнить режиссер... и говорить с публикой сегодняшним языком. Потому, это самое что... что в, в, в журналисте, в кадре, в кадре заходе в контракте вага. Бачите, Там, ти, ми тебе, купу... я, да, ми тебе купуємо, от у тебе, у тебе 77, да. і ми тебе купуємо, і контракт на 77. Да. А якщо 78, то алло. Ми... І сколько весит этот зад, узнает, что это. І все, і ми тебе не купували. Не купували ми так, так, купили. Так, так. Ну, тому що це картинка, це определенно все, це, конечно, великий менеджмент. Ну, от, мені кажется, что люди уезжают Я знаю очень много людей, я возглавляю этот список, э, так сказать, нуждающихся, желающих как можно чаще приезжать в Украину. Я всегда, э, задрав штаны за комсомолом, как в песне, вернее, да? э, стиха классика, уже классика советского, я приезжаю по любому поводу петь. Э, и вот в этом проекте, например, да, который делался э, изумительными людьми, э, я там... А это вы сделаете Голохваство? Конечно, с удовольствием гений-артист. А еще спеть И с прекрасным оркестром Сбройных сил Украины Где малахольные талантливые люди Они за два часа сделали аранжировку э В небе канареечка Летает uh -huh -huh. и спевает прямо в горизонт А, те, а потом вы... мы Распрягаем хлопцы кони А потом смогли ценировать пытаются... Завжди э люди Какие стосунки э В середине театров Потому что не чутки, а, ну, есть люди, как зазвичай, идут в театр, потом рассказывают, что там один одного люди не любят. Это правда, что Это вы right? имеете в виду, я должен рассказать про террариум и джигит. Да, да, террариум, да, Это все, товарищи билиберда. Потому что если талантливые люди, они, конечно, находятся в каком-то прессинге. По-настоящему, по большому счету, талантливые люди, они обожают... Вот когда уходит этот социальный моментик, да, вот сидят в зале, да, может даже конкуренты, но когда здорово на сцене, в этот момент отваливается варежка, на каком-то автомате подходится за кулисы, целуется в засос, обнимается, даже какие-то небольшие подарки потом могут не здороваться, но в начале реакция ага, правильная, ага. Если талантливый, а потом уже неважно, Но вот все равно театр это дело коллективное и даже ну, все конкуренты, хотя, я считаю, каждый имеет свое место под солнцем. И вот у меня есть одна певица знакомая, не буду называть имя, не все надо. знают. А она, я говорю, кто у тебя есть любимый? Она сопрано. И она говорит, ты Бальди, Мария Калас. Я говорю, а из живых есть а -а -а -а. пауза и глазки вниз? Мол, я одна. Я говорю, а я люблю живых, в основном баритоном, хотя я сам баритон. И есть изумительные певцы Ну хорошо, голки женкам вставляют, что у такая... Да? Такое Я думал, она была при царе еще, при царе. Да, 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 да. там что-то писала. Да. Битое стекло. Да какое битое стекло? Да. Она была коханка Николая Второго, кто мог себе позволить брешет старушка, брешет. Ну да, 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 ну и, да. Это да. все есть. Но такое же есть везде. Но не, не, везде не, я везде. кажу про. А правило. разве у журналистов такого нет? О, еще гирше. О, бачите? Вот так. Так что в каждой профессии, когда яркие индивидуальности, обязательно появляются и появляется какая-то Блатная серая мышь. А яка карулит, яка карулит все. Дайте мне припаркуватися, тому що я народна артистка і професор Народно-хозяйственного інституту. Какого хто там вака? Ну не буду називати. Такі є люди, перса. Потом вийшло кошмар. Не, ка, ужас. народна господар. Ось так. Ну що на це приділяти увагу? Ти відчуваєш а, аудиторію. Я маю на увазі, ти можеш якщо тобі за, за завязати очі і випустити в Америці спевать у Франции, в Британии, в Німеччині. Ты разумеешь, в ухами по реакции аудитории, где ты находишься? Нет. Оце... Вот сейчас бы какой-то был брехун сказал, конечно, я везде пел, я в всех, я такой чувствительный. Вы знаете, я вам скажу такое, сейчас без ля-ля-ля, тра -ля, ля без эпатажа, без... Всегда выхожу на сцену, особенно там, где я никогда не пел, и очень дрефлю. Потому что, вот как говорила моя педагог изумительно. Людмила Ильинична Иванова, выдающаяся пианистка, педагог по каменному пению, вообще великая женщина, она говорила: публику надо брать с первой ноты, со второй будет очень сложно, сложнее. Это не за нет! Это энергетика. Это сразу зашел. Вот Елена Васильевна Образцова, Царство Небесное, она когда-то, мы давно с ней знакомы, когда-то она мне сказала такую вещь: говорит: я вот сразу вижу, вышел персонаж. Ну, певиц. Mm -hmm. Певиц или певцица. И я, говорит, сразу вижу: идиот. Или идиотка. Или та. Я говорю, как? Она говорит, вот прошли смеркалочные шли годы, да -да. мальчик рос, да Да-да-да. И действительно, чудо не происходит. Вот мысль должна быть. Миршниченко мне говорила, чтобы спеть верхнюю ноту, а имела она в виду вообще все полное пребывание на сцене, надо это видеть. Когда ты видишь. Вся аудитория превращается в замочную скважину. И подглядываю, а ты же на них смотришь, они понырают себя, и получается, что они... Это же интим. Уже партнера нет в зале, да? Вот ты, артист и аудитория, и они без трусов. Ага. Если ты без трусов? Если ты с оголенным... Ну, не фигура, да, Ну, да, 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 Если он оголенный, если все понравилось. Талант – это энергия. Только она прерывается, все, начинается. Ой, неудобное кресло, боже, который час? А, еще, боже, какой длинный спектакль. Йо, какая брошка, айкисиси. сиси. Пробачьте. Да вообще нет, в зале что происходит. Ты же видишь, все. Кто-то встал. А, заработали почки. Какие почки? Он уписывается, если хороший спектакль забудет. Все, оказывается, даже один профессор сделал исследование. Человек, который хочет туалет. Заму по-маленькому, да? Если интересное действие, он может до 10 часов давай, забыть давай. об этом. То есть это тоже от головы. И как только неинтересно нет энергии, которая увлекает, порабощает, меняет, вдохновляет, все сразу, система ощущений. Пахнет, не пахнет, хочу кушать, не хочу, хочу спать, не хочу. Понравилось. О, возбуждать, не возбуждать То есть начинается какая-то физиология включается. А театр это не информативный вид искусства. Это эмоция, эмоция да. это энергия. Вот для меня эталон. Это э, Сергей Васильевич Параджанов. Ну что это? Режиссер нифига. Это художник да, нифига. Да, цеп, цеп, цеп. Это гений, Потому что он видел картинку, как они работали с, э, э, с, как он работал с гениальными операторами. Но он же находил их. Юрий Ильенко. И это в, же... руках, в руках гения а... в, си... в сиении. О! Не бывает такого, чтобы вот тут а тут идиот. Лариса Валентина, величайшая актриса. Как она... Я первый раз вообще в жизни встретил актрису. Сейчас мы фотографировались, да? Я там ой, тут не надо, тут у меня фото... Она вот как не станет, а камера ее облизывает. А это же увидел Параджанов. Когда были первые съемки, это мне Лариса Валентиновна рассказывала, и вот там в Карпатах показывали, он сделал, вот сидели эти все люди, которые там живут, все же простые люди снимались, mm -hmm. это же не актеры, yeah, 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 yeah. это все аутентично. Ему, ему нужна реакция, как люди общаются, это же не сыграет ни один артист. И вот потом он сажал в клубе местном и показал первый материал. И они так сидят с Юрой. И на все, мы уезжаем. Я бросил современник, зачем, это кошмар, это все ужасно, это бездарно. Они встановятся и говорят, Сережа, мы уезжаем, все, Лариса Так, ты можешь ехать, она не уедет никуда. Все переделаем, все пересниму. И вот уже второй показ, они, конечно, говорят, вот это гениально. В 40 лет все, что снималось там про Наталью Михайловну Ужви, фильм «Катастрофа», первый парень, моя мама mm. снималась в этом фильме, много рассказывала о нем. Это вот другой какой-то человек. Я думаю, что у Сергея Иосифовича была огромная накопительная история. Он но гением рождаются. Но... просто и... шел какой-то но... этап. У него открытый <святые> наций Германия, Грузия, Браво. Украина, в Париж. Да. В Италии он итальянец, Вин, в Украине он, якось, он украинец. У него что-то такое, там да. какие-то такие штуки, которые при, при, привабляют. Разные нации. И вин бачить, вин вин вин. Найбільший українец не має не має жодної краплини крові української. Основатель поэтического кино. Приезжаю в маленькую страну Мексику, как пять украин по-моему, да? или две. Да, да, да. Большая страна. Большая. 5, И где-то приходит ко мне какая-то поклонница. Она еле говорит по русски. Приехала, по-моему, ее привезли в, через границу, пронесли в детстве. Помнит она Ленина? Возраста, по возрасту, по-моему, уже даже он ходил, лично, а может лично. быть, только прилег с 2004 года. И она, и когда мы начинаем общаться с ней, она очаровательная женщина, том абсолютно мексиканский вид, загорелая такая, тут все блестит, тут все, шикарная. И а мы, о, о чем мы говорим? вы из Украины? Да. И она мне называет фильм, а он шел там в Аргентине, в Мексику, но он не назывался, там в прокате он был, да, а да, откуда да. я знаю, как он называется, там, мучачился, я не знаю, и она мне начинает рассказывать. Я говорю, да, такой-то украинский фильм, без самой мучили, что А я говорю, да, да, улыбаюсь, думаю, сумасшедший. как у нас я прекрасно знаю украинский кинематограф. Ну, всех 900 фильмов я не знаю, конечно. Снял. да, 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 А она расписывает украинский фильм, думаю, ну, понятно. Я говорю, а кто там играл? А там играл такой артист и такая артистка. Я говорю, ну, Макарчан, который приходит в парковку, говорит, у вас такой мальчик работает, у него нос, глаза, уши, у нас всех глаза и уши. Я говорю, ну, мальчик, девочка, кто это? И потом она мне начала рассказывать как она видела огромные сцены, а, мало текста в фильме. Она говорит, там такая сцена есть, стоит эта женщина, и она вот так поворачивается, и трава. Я говорю, это кадр Кадочникова. Я его знаю на память. Я говорю, так это Кадочник, это Параджан. Она говорит, да, да, вот этот грузин. <laughs> и я понимаю, вот этот фильм знаю. Такая же у меня была история в Париже. Проверяют этот фильм о молодых. Вот у меня есть дети моих друзей. Они никогда не говорили по-русски. Они многие никогда не были в Украине и не были в России. То есть как бы в славянском мире не были, да? И я показываю этот фильм в Ютьюбе, можно посмотреть. И они, которые увидели Матрикс, Кополу, Шмополу, э, ну, всех. Да, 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 да. А, а, аватары. Вот так. Так ну зробити. так інша і інша, інша, інша пластика. Правда? От пластика, ви геніально сказали, пластика. Це Мурашки. Да. Так що это. Ну, Мурашки не Мурашки, а треба закінчити програму. Ну, я страшенно тішуся, що бувають гості, які говорять більше, ніж я. Правда? правда? Я тоді відпочиваю, не, мені, не приємно, мені так приємно. І Костянтин Рітель Кобелянський якраз є з таких гостей. Оперний співак розповів нам про від Росії до Мексики, от приблизно да. така гір. Мінує Аргентину, Англію, Фраз. Да, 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 да. <рес> а за... говорили об Україні. Да, але а це, говорили це про Україні. об Україні, конечно. Це я з вами прощаюся, пані і панове. Ми обов'язково за тиждень зустрінемося і поговоримо про інші теми, які я думаю, не будуть будуть не менш цікаві. Отак я би сказав. На все добре. Дякую за прийшов. Дякую, да. дякую, дякую. Ну от і все. Ну що, і Завтра. коли додому, коли в Німеччину? Завтра. все я ж довжому шістнадцять улітіть.